Поражаясь, я не знаю, почему кричу. То есть, чтобы он не стал демоном, мы его загнали все-таки с помощью мяса в клетку. И закрыли его там. Постоянно давали мясо, чтобы он не умер. И постоянно пробовали всякие зелья. Ну и мы это тестировали на инфе, зомби выходили, и постоянно на них вылили, и ничего не выходило. Но тут, по тайному делу, выбегут ученый из антиботов. И мне сказали, как быть. И, блин, мы маленько такой человек, но я говорю, на впереди идти, чтобы Вопрос. Ну, и все вопрос был дуже складный. Ну, мы осталось так. Постоянно им стрелять в ноги, в ноги там постоянно на них вылечить в зелье. зелье. И так мы вылетели всю Норвегию. на тех двух пилотов и мы уже направились в Бразилию. И в Бразилии мы уже были на кайфе. Мы те все пшикали, пшикали, но мы нашли эффективный способ. Патроны полностью обтраты. Ну, мы в в И теперь, как вы Снепнул зомби, и он превращался в людину. Итак, мы спасли и нашу Бразилию. и инши, то был зомби. Но те, кто мы уезжал, были не спасты. Вот у меня нет, Ну, такая судьба. Кстати, кто не ну, кто был Дуже душе внимательный. И полные слова, эти я недавно казал. Что вы вот, вспомните, это тоже я наполнил про тень. И тень, чем неизвестно кто и как он сюда попал. Ну, до чего мы повернемся. Чуть позже. Чуть позже. Тем же вечер. Чего? Сейчас я еду, он нахрен прошел. домой. Слава богу, я был хитрец. Иногда в армии в оружии. Я его оставил себе. Да, я хитрец. Я хитрец. И я нахрен просто в синий целый лохо. Две копейки. Но он напал и стал. Я снил. Но тут, Кто то есть дуже ж быдку в дом. Но я его на этот миг понял, по, -по И тень. Теперь... Он схватил за руку и просто нахрен дуже ж ушел из дома вместе с тенью. Я охренев просто знатный. Ты чё такое? Тут было! Ты ч такое только что был? Ты еще он так Новый игровой дело он появился? Ты я не знал. Ну это и те, Кто? С. Ну, Но... пусть еще мы с вами. Ничего не стонет. νόμο; Η ευσημαίνει τόσο, σκόρο; Σκόρο δύο.